Добрый Урбан, добрый Урбан, Киев. Желаю вам замечательного настроения этим прекрасным осенним утром. Вы смотрите канал Громадська мэрия. Меня зовут Свят Загайкевич и это передача Добрый Урбан. Тема дня громадской мэрии сегодня – общественный транспорт. Как работает и как должно работать метро, Киев Пастранс, нужны ли Киеву трамваи и какое будущее у маршруток. Вопросов много и всех их мы сегодня обсудим в громадской мэрии. А сейчас я поинтересуюсь у киевлян, что они думают о работе общественного транспорта в столице. Транспорт, в принципе, работает общественно неплохо. Единственное, что ему мешает, это не выделены полосы для общественного транспорта. Ну, как сказать, плохое, очень много чего. Ну, подорожание просто. Да, ну, подорожало, подорожание. Просто гривна 50 было, уже 3 гривны. Как бы нет денег платить. Отвратительный. Почему? Очень долго приходится ждать. Uh -huh. Маршрутки те каждые 5 минут идут к кому-то, денежки, карманы, а общественный транспорт. Uh -huh. А 15-20 минут. Вот uh -huh. мы не зрозуміло, почему на одном маршруте как бы, перевантаження, я считаю, троллейбусов, а на другом, uh -huh. ну это ж 45 минут ждать и не дождаться, и пойти. Uh -huh. Ну, так, на троечку. Mm -hmm. <реш> Какие именно замечания? Больше. Ну, хотелось бы больше автобусов, не маршрут, так чтобы люди, вот пенсионеры, не выпрашивали маршрутчиков, что можно зайти, им хамят, они бедные выходят, но на это очень страшно и неприятно смотреть. Ну, чтобы уйти от недостатков, первое, людям платить деньги, хотя бы маломальски достойную зарплату. Когда будут люди получать деньги, тогда с них можно спрашивать. А спрашивать с людей, которые не получают деньги, это, ну, вы сами понимаете, это mm -hmm. все это равно нулю. Маршрутки также самое, тоже старые есть, разбитые. Не, есть новые маршрутки, просто никто их не ну, сюда не сделали. Ну, это, мне кажется, должна делать мэр Киева, а мэр Киева ничего не делает. Это стыд позор для Киева. Угу. Чтобы они вообще существовали в таком городе. Старые, расхлябанные, вонючие водители. Я ехал так вот до того, от него самого не что я вынужден был выйти. Думаю, ты пассажиров не доведешь. Когда-то очень давно в мою молодость выезд на линию. Проходил через Медика. Ну а сейчас же, вы видите, даже по телевизору показывают, там остановили бухой, там ну, контроля никакого нет. Не, ну когда было 50 копеек, было нормально. А сейчас 4... Не, вполне метро нормально, устраивает. Ничего не изменилось. За такие деньги можно было бы что-то лучше придумать. Ничего не делается, я вам скажу. Торговля не санкционно продолжается. Это очень сложный вопрос. Mm -hmm. Трудно сказать. Ну, что-то делать надо. Вот такие комментарии и впечатления о работе общественного транспорта у киевлян. Подробнее об этом вопросе поговорим сегодня в 8 часов вечера в ток-шоу «Громадська мэрия» вместе с экспертами, представителями властей и гражданскими активистами. Не забывайте добавляться к нам на Facebook. Принимать участие в дискуссии на сайте Громадська мэрия. Самые интересные из ваших комментариев, конечно же, прозвучат в эфире. Меня зовут Свят Загайкевич. Добрый Урбан.